Всем привет, с вами Герой, и сегодня мы продолжаем играть в Brawl Stars. Ну что ж, давайте начнем. Так, Покич, это ты этот, получается. Да ну что-то нет, не можешь убить. Нет! Блин, он меня все-таки застукал. Роботы, постой, я ж твой друг. Откликнись. Так, ну это нету. Он тебе не понадобится. Он тебе вреда, в принципе, не причинит. Блин, как мы быстро всех уничтожаем. Дышь. Пока мы по банкам выигрываем. Пока, по крайней мере. Убивать надо Ниту гаси. Красава. Ну, сойдет. Ну, это it's very easy было. 100-0 просто в сухую. 8 кубасиков. Одна победа и 15 тысяч урона. Ну что ж, давайте дальше, раз так у нас хорошо пошло все. Пью. It's 2 кристалла. No, please, no! Ну, хотя бы усиление. А ну-ка, робот станет. Блин! Я увидел. Фига, как у него быстро проценты снимаются. Я понял. Покич-кокич. Марадо. Hello, baby. Oh my god. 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 Так, понятно, короче. Ну, тут Фрэнк у них только тащит. Так, у них дальники просто стреляют. Так, я сюда хилку. Ну, не разрушайте ее. Нет, он не станет сильнее. Блин. Нормально ты так его за... Он ему просто за 22. Офигеть. О, Мэник, привет. Мой котик. Мэни Бенни. Фига себе. Фига себе. Фигуа. Всего 10 тысяч урона, что-то так мало. А, у нас же такая-то катка. Быстрая катка. Там котик лежит. Лежит, наблюдает. О, все, это ГГ, понимаете же? На тебе. Я этого тика, главное, почти грохнул. Оборонная штуковина.
штуковина для обороны готова. Командир, запускайте. Не дам пройти, только через мой труп. А, понятно. У них 3, у нас 0. Ну это, короче, это до свидания, так скажем. Знаете что, у меня план появился. Сейчас только игру доиграем. Ну, они вот за 1 секунду они сносят 6%. Смотрите. Мне начало не вести. Значит, я выхожу. И... Ну, допустим, Слизарио тыкнул. Всем привет, дорогие друзья. Мы играем в Слизарио. Пам-парам-пам. Вот сюда перенесем. О, здравствуйте. Здравствуйте. Я буду толстым червяком. Я червяк, а не просто червяк. Я червь, толстый и ненасытный. Червь. Я червь. Я только набрал нормальное количество массы. А, жопа подгорает. Опа, сойдет червячок. Лежишь. Ну давай по-дружески. Ну, братан. Ну, батан. Ну, скотина пытается меня подрезать. Ну, это, ну... Херня. Так. Иди сюда. -1. -1. Так, мы начинаем катку. Я это вырежу. Наверное. Понятно, короче, все с тобой понятно, червяк. Он просто увернулся, это читер. Это читар. Есть. Моё. It's my. Ну, камон. Я только нормального червяка убил, а ты мне все забираешь. Я тебе за это отплачу. Ой, кто-то попался. Вот, ребята, не крадите чужую еду. Потому что это может вам, так
сказать, убить вас. Помягче, так скажем, убить. Мягенько сказано. Очень мягко сказано. Баримбира-вира. Попа моё. Ну нормально вас тут собралось. Еще вы делать будете? Смотрите, сколько в окружении взял. Отлично. Просто отлично. What is it? Добавил хвост. Нет, хвост меня обгоняет. Я срезаю. Меня хвост хотел обогнать, но я срезал. Пам-пара-пам. Пам-пам-пам. Да ты достал уже просто. Реклама бесит. Я, наверное, это вырежу все-таки. Смотри, какой скотина повернул все-таки. Play market. Офигел? Ай-яй-яй. Ладно, на этом я заканчиваю свое видео. С вами был я, Гера-герой. Всем спасибо за просмотр. Всем до свидос.